Следующий стишок называется «Про любовь, пожалуйста». У Пьеро с Буратиной прекрасные отношения. Друг для друга готовы терпеть лишения, вместе плакать и вместе пить. А еще вот если бы не Мальвина, жить бы стало бы легче наполовину. Просто было бы легче жить. А Мальвина крутит хвостом чертовка, послала бы обоих, да ей неловко. Все же целая жизнь прошла, хоть не нажили ни ключа дверного, ни двора завалящего проходного, ни осинового кола. Буратино ей нравится как мужчина, а Пьеро не очень, и в чем причина, невдомек даже ей самой. Был еще Орликин, шутовская морда, долго злился, скулил и свалил из города, а Мальвину не взял с собой. Да и ладно, не очень-то и хотелось, прижилась ведь как-то же, претерпелась. Ну, уехал и черт с тобой, как не выйдешь с пуделем Артемоном посидеть на лавочке под балконом, поздороваться любой. Только эти черти уже задрали, как-то раз с колпаком от Пьеро удрали, чисто в шутку, выпив бокал вина, так Пьеро, бидон вина, так Пьеро затеял целую свару и кричал полицейскому комиссару, что сбежала его жена. А тому нипочем деревянные сволочи, разве лишь иногда улыбнется молча, волю дав осиновой пятерне, и обратно носом уткнется в кружку. Я себе нашел, говорит, подружку, и она говорит, в вине. А Пьеро, представьте, это не нравится. Он-то знает, кто у нас тут красавица. Не согласен, значит, козел. И когда опьянение сильнее лени, неизменно падает на колени и пытается целовать подол. Так и водят они хоровод привычный, деревянная кукла и две тряпичных. Позабыли страшного с бородой, мы о них зачем-то все больше знаем, и несется кругами с веселым лаем черный пудель, почти седой.